Добро пожаловать на канал Андрей ТВ Крутой. Давно не было новых реакций, аж 3 недели. Извиняюсь, что так долго. Вот. Давайте начнем. Вчера вышел новый трек у Клавы Коки. Дуэт с как его? Хэнси. Костер. Давайте послушаем видео. Мус-видео такое вот. 2020. Давайте начнем. Переходим к просмотру и к прослушиванию песни. Я ее еще не слышал, но очень интересно, что за песня «Костер». Вот, давайте начнем. Обложка крутая, кстати. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан. Похоже, маленькая мелодия звучит очень на одной из песен. Вот. Какую-то песню все-таки напоминает эта мелодия. И по звучанию, вот, по структуре немножко, звучание, музыка, мелодия, мелодичность сама. Здесь есть смысл, рассказывать вот о любви, видимо. Вот эта песня. Вот. Пока очень красиво, мне нравится. Начало неплохое, звучит очень красиво, мне очень пока нравится. Начало неплохое, скажу сразу. И песня очень красиво звучит в начале. Но вот давайте слушать дальше. Сразу все и не скажу, как говорится. Много неисправим у многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Это вот «Поболело и прошло» напоминает вот тут Хэнси. Я слышал эту песню «Поболело и прошло». Вот тут прям сплагиачено. Сам себя, видимо, взял. Мелодию, бит. Очень похоже прям. Но мне еще одну песню напомнил. Ну вот я не могу вспомнить, что за песня. Напишите в комментариях, что вот эта мелодия напоминает, какую песню. Очень прям по звучанию напоминает одну из песен. Мне нравится текст, прям на экране сразу выведен. Очень прям красиво. Вот. Музыка сама. Вот. Видео тоже очень крутое. Мне нравится. Вот так смотришь текст и понимаешь, о чем поют сразу. А так непонятно. Мне нравится. Неплохой. Трек сам. Ну и песня неплохая. Мне очень нравится. Кому тоже, ставьте лайки, подписывайтесь. Вот, нажимайте на колокольчик и пишите комменты. Продолжаем дальше. Вот. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой, как болит, ой, ноет как. Я из кожи вон, но все тебе не так. Да по ниточке, помаленечку добиваюсь тебя, как птица семечка. Ты на светофоре, а я просто прохожий. Видимо, люди в поиске себе пар. Вот просто слушаю, вслушивать в этот текст. Очень красивый текст. Мне очень нравится. Прям очень классно. Вот это поют. Голоса очень классно. В дуэте очень круто у них получилось вот тут. Как говорится. Начало пока неплохое, середина тоже пока вот идет трек неплохое. Мне очень нравится. Они молодцы. Круто поют, стиль хороший. Мелодия, но вот мелодия где-то скопирована. Вот. Мелодия прям слышится, знакомое очень звучание, где-то я слышал эту мелодию. Напишите в комментариях свои варианты. С какого трека может быть эта мелодия? Потому что очень похожести есть. Может быть и вспомню, когда его прослушаю до конца этот трек. Мне пока нравится, неплохой трек, как говорится, еще раз повторюсь.
Мне нравится и по звучанию, и по структуре. Но вообще я не ожидал, что будет фит у Хэтси с Клавой Кокой. А у Клавы Коки с Хэнси. Вот это было вообще неожиданно. Просто. Я в Инстаграме вот увидел, что у них будет фит в Инстаграме. Вот. Кожик разглядел тебя среди тысячи костров. Ну и наломали дров. Только костер и тишина. Руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи. Не, ну вот правда сказать, у нее голос очень красивый. Голос мне нравится. Прям голос у нее вообще красивый. Поет красиво и вот со смыслом. Смысл здесь есть. Хэнси тоже очень красиво поет. Вот. Чем-то напоминает даже группу Добро, если честно. Они вот юность пели, вот очень прям похожесть есть какая-то тоже. На гитаре также. У них биты на гитаре они тоже. Похожесть есть немножко. Вот. Душевненький такой трек «Костер». Вот. Вот я вспоминаю свои хиты вот с детства, которые слушал. Вот воспоминания такие хита. Я их слушал, вот вспоминаете, сейчас слушаешь эту песню, и вспоминаешь другие песни. Вот. Старые, которые еще были тогда популярны в то время. Вот. Ну, в детстве у меня, которые я слушал. Вот. А так мне этот трек нравится, неплохой. А вот «Сошла с ума» не очень мне понравился, скажу сразу. Я его послушал не очень. Потому что и по звучанию, там, и обработка, и автотюн тоже. А вот тут намного лучше. Здесь не слышится такого вот автотюна, как «Сошла с ума», и обработки здесь, как говорится, не сильно много. Так, трек неплохой по звучанию, еще раз вот скажу. Мне нравится. Продолжаем. Останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Нет, молодцы, ребята, молодцы, что сказать. Постарались, как говорится. Спеть красиво, трек сделать, вот. Я думаю, они очень старались. Вот. Поддержите их тоже лайком. Ссылочку на оригинальное, вот, на вот этот трек я оставлю в описании. Они очень постарались, молодцы, конечно. Так спеть, это вообще очень красиво. Вот Клава Кока и Хэнси, я про них говорю. Вот. Про нее и про него. Очень красиво спето. А вот что еще хочу сказать. Трек красивый, про любовь, как романтичный немножко, слегка такой душевненький. Мне очень нравится, неплохо. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит. А моя без тебя, ой, как болит. Мое нетрезвое сердце вроде бы стало биться. Но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом допивает виски. Вот гитара в треке, это прям очень круто звучит. Вообще очень круто. Гитара это прям красиво. Но мне нравится, когда гитара в треке звучит. Вот это прям очень хорошо. Звучание гитары это прям очень красиво и круто. Вот. Мне очень нравится. Кому тоже нравится, напишите в комментариях. Я много слышал треков с гитарами, и они мне очень нравятся. Вот. Продолжаем. Ты что чувствуешь? Я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво. А хочешь помолчи, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит. А моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 А моя без тебя, ой, как болит. Неплохой трек, мне понравился. Куда ее?
А вот что хочу сказать. Помотну. О, заставочка. Вот. Мне трек понравился, очень красиво исполнено. Похоже на город 312. У них есть песни такие, я не помню, какие там. Не в зоне доступа, вот очень напоминает. Напомнила прям по мелодии, вот что я хочу сказать. И на «Ночные снайперы» тоже очень похоже. У них есть тоже там песня одна, я не помню название уже, но вот тоже похоже очень вот на эти две группы. Очень прям похоже. Или они вдохновились, или просто послушали вот эти треки. Но откуда-то вот эти мелодии еще взяты. Пишите свои варианты в комментариях, конечно же. Мне трек очень понравился, неплохой, по звучанию очень красиво звучит. Мелодия. Видео это тоже очень круто. Буду ждать клип и сделаю на него тоже реакцию. Если вам тоже понравилось, пишите в комментариях, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые уведомления. И пишите крутые топовые свои комментарии. Всем удачи, всем пока. Всем удачи, до скорого, дорогие друзья.